Всем привет, дорогие друзья, с вами Эймон. Сегодня будем качать посудомойку Ротома. Поехали! Начнем с того, что у Ротома есть 6 форм, считая его нормальную форму. Из этих 6 форм есть форма посудомоечной машины, но я ее называю посудомойка. И как раз ее мы будем сегодня качать. Способность у всех Ротомов одинаковая, это левитация. Эта способность защищает нас от любых земляных атак. Если мы посмотрим на статы посудомойки Ротома, то мы поймем, что у него увеличен спой атака, спидеп и дефенс. Поэтому ему в евсах нужно все, кроме атаки. В евсах мы качаем спой атаку и скорость. Мы не качаем деф и спидеп, так как у посудомойки Ротома нету хп. Так как лучше использовать Ротома в скорости, мы выберем характер робкие, то есть минус атака плюс скорость. Атаки для посудомойки Ротома я выбрал такие: гидронасосы, 10 тысяч вольт, теневой шар и токсичные яды. Теперь рассмотрим посудомойку Ротома в деле. Поехали! Теперь сделаем выводы. Лично мои выводы в том, что меня Ротом разочаровал. Я ожидал большего. Может, я что-то не так качнул, может, я не такие атаки подобрал. Если что, мне пишите в комментариях. Это то, что я не понимаю. Он может только антитипных бить, а так он не особо хороший. Не хочу сказать, что он прям вау, круто, легко, может уничтожать и так далее. Нет. Вот он. Поэтому, если я что-то неправильно сделал, пишите в комментариях. Ну, я считаю, что тут можно разобрать только один бой. Это как Ротом победил Зерниаса. В бою против Зерниаса Ротом победил. Вроде бы как это ж круто, Зерниас, это ж такая лего. Там крутая, на уровне с Граудона, Рейкваза и Кайогра. Да, но нет. Ротом победил только из-за того, что Зерниас использовала неистинство. А если бы, допустим, Зерниас использовал бы Чар Геомантия плюс лунный взрыв, то Ротому не было шансов бы. Просто не было шансов. Поэтому вот так. Я не знаю, что думать о Ротоме, но может быть он раскроется в команде. Вот, поэтому буду надеяться на это. А на этом будем заканчивать это видео. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Не забывайте ставить колокольчик. Пишите в комментариях мои советы, что я, может, неправильно делаю. Всем удачи, всем пока! Tell me that you love me, even if it's